Важливі теми материнство і як уникнути а, багатьох проблем, які виникають тоді, коли з'являється у домі дитина. У нас в гостях мама блогер, інстаблогер Анна Корнієнко та чарівна Ліза Корнієнко. Привіт! Привіт, Ліза много сонна, тому що ми всі утратично не просипаємося, встаємо в 9, у нього все добре сном, а вона спить цілу ніч. Мені безумно повезло. Зараз <laughs> якраз період зубов, але ми спимо всю ніч. Дуже приємно вас вітати у нашій студії. І саме вдвох не все так просто. Зверніть увагу на костюми <свист> наших гостей. Ну я вижу, Аня, на вашей блузке написано, что вы мама принцессы. Да. Что да. написано на кофте инцили. Это доченька королева. Я очень люблю фамили Луки и пока такой возраст, что Лиза не возмущается, когда мы одинаково одеваемся, потому что она вырастет и скажет: нет, мама, я хочу одеть вот это и вот это, и одинаково мы не будем одеваться. Поэтому я с радостью воплощаю все свои идеи. В жизни у нас не только одинаковые кофты, у нас одинаковые леггинсы, у нас одинаковые шапки. В общем, угу. все, что может быть одинаковое, я с радостью одеваю, пока она мне дает добро и разреш, разрешает. Дозволяет. сколько вам? Нам годы 8. Лизонька? З настроєм все в порядку, я сподіваюся. Хоча бачу, що поки що така серйозна. Ну да. це пов'язане з тим, що сьогодні довелося йти на програму ранок на отаві да. і прокидатися дещо раніше, ніж зазвичай. Де да. ваші бантики такі самі. може, бантики, я не можу такі. Ви ведете свій власний блог, Аня, так інстаблог. Блог в інстаграмі. Чому обрали інстаграм? Инстаграм сейчас самый популярный, он на пике вообще популярности, и очень много звезд, известных <как> личностей пользуются этой программой. И она, чем отличается, это соцсеть, mm -hmm. чем она отличается от других. Ты туда можешь использовать контент только фото или видео. Угу. И то видео оно минимизировано. Ты можешь туда выставить только одну минуту. Соответственно, вся информация она более сжата. Угу. Ты максимально должен э, объяснить, что ты хочешь сказать этой фото или этим видео. Есть э, такое понятие как э, блогер и есть понятие как видеоблогер, угу. то есть влог. Когда твой контент он больше состоит из видеороликов. Но я пытаюсь чередовать. У меня Мама блог, угу. где я выставляю и фото, и видео, и как правило я рассказываю о своих мамских буднях и угу. делюсь информацией, где в Полтаве. Как провести досуг з ребенком весело, uh -huh. Потому что... Э, ес... не випадати з життя? Якщо да, ти мама в декрете до трьох лет, это це не означає, що всі три роки ти можеш сидеть дома і ухаживать за ребенком, міняти його подружники і uh -huh. мыть попу. Ну, да. я знаю, є такі випадки, коли дитина з'являється і мама просто про себе забуває. Да. Вона стає просто тінню, немає ні зачіски, ніякого догляду. Вся тільки в дитині. Просто там це триває ну, протягом. Року, двух, я знаю. Вот, как, как не загубить? Я считаю, что э, сейчас очень модно раннее развитие ребенка, угу. да, и все мамы, они пытаются идти в ногу с модой, и не только э, развивают малыша дома, а и ходят в разные развивающие центры, клубы, корпорации. И э, для меня, как для мамы, важно не только развивать малыша, а важно развиваться и самой. И это же я и освещаю в своем блоге. Я uh -huh. говорю не только, как где можно покататься с трехмесячным ребенком на лошадях, где хороший конный клуб uh -huh. в Полтаве, который э, занимается ипотерапией, где можно поплавать с ребенком в каком бассейне в городе, где э, с шести месяцев оттуда ты не принесешь никакой надкожной болезни, да, не будет никаких кишечных расстройств uh -huh. и все-все. Ведь это так важно. И э, когда появляется маленький ребенок в семье. Э, то ты растерянный, да, куда идти, что делать, не, не только же во дворе гулять с коляской, а хочется выехать и в центр, хочется где-то пообщаться с такими же, как ты. Организовать такая, Да, да. Mm -hmm. вот я об этом и рассказываю, что э, э, там хорошо, а, рассказываю обычно где самой мне нравится, mm -hmm. то есть то, что мы пробуем, куда мы ходим, э, в какие центры, в какие развлекательные комнаты, какой наш досуг, я очень активная и э, мы занимаемся с Лизушей, э, даже не так неправильно, не занимаемся, я пытаюсь Лизе показать максимально ее возможности э, открыть, чтобы она открывалась и пробовала все. Понемногу мы плаваем, понемногу угу. катаемся на лошадках. Я только хотела сказать еще, да. я так разумею, что на конях вы уже покатались. Да, да, да. И в каком увидите, это произошло с Первый раз мы, мы безумно боялись, с чего все началось. Угу. Мы очень боялись осла в центре. Вы знаете, то ли осел, то ли э, зимой олень. С <салит> оленя. Мы очень боялись, она как-то всегда с такой опаской на него смотрела. И я решила, что нужно все-таки приобщить эту любовь к животным. Ведь детей нужно тоже научить животных уважать, mm -hmm. любить, не обижать их, не тягать за хвост, вырывать волосы. Это важно, когда мама приучает малыша э, э, любить друзей наших младших. Мы начали искать, где же у нас в Полтаве есть такие лошади, которые будут знакомы уже с детками, mm -hmm. так как это абсолютно другое направление. И я как бы не не есть руководитель этого конного клуба, но в двух словах для вас скажу, что э, ипотерапевтические лошади, они по-другому ходят, mm -hmm. они спокойные, у них широкая спина, у них другой шаг. И если ты сажаешь на такого рода лошадку, то ребенка вот так, знаете, не телепает. Когда mm очень -hmm. сильно напружуются все в, в семье. Да, потому что спортивные mm -hmm. лошади, они у них другой шаг. А эти лошади, не плывут, соответственно, дети эти все чувствуют, им не страшно. И первый раз мы сели на такую лошадку в 8 месяцев. Mm -hmm. И по сей день мы катаемся, безусловно, мы еще маленькие, у нас не всегда настроение mm -hmm. хорошее. Это петелька называется. Дядя повесил, чтобы было всем слышно. Да, Тобі також нету. таку дамо. дамо. Yeah, Наступного yeah. разу запросимо в ефір, тебе ліза, будемо а, запитувати тебе, усі запитання да, ставити шарики, про твої досягнення. І тоді дамо теж такий мікрофон. О, так. Ділюсь ще е, в інстаграм різними, де можна провести досуг. Ми недавно ходили в детську Це ліго називається. Але называется. це набагато цікавіше, я бачу. Да. Нельзя. Ты, ты, ты же слышала, да. дядя сказал, что нельзя трогать такую. И где можно провести, где можно провести с ребенком время весело, как-то разнообразить игрушки, разнообразить, <связать> разнообразить все. <связать> Свое дозвели, да? <связать> да, Uh, ви Тяжі. говорили про ранній розвиток і прозвучала така теза, що зараз це модно. Да. Але не тільки модно, а ще й корисно. Безусловно. От ви також займаєтеся раннім розвитком. Так, да, Ми ходимо в різні розвиваючі центри, угу. і не тому, що це модно, ми пішли вперше в, в такий центр з 6 місяців. Угу. і буду, буду так. що Я понимаю, что в 6 месяцев развивать малыша, ну, может быть, это и неуместно. Я, в принципе, могу все сделать и дома. Но мне хотелось просто выйти в люди. Мне хотелось пообщаться с такими же мамами, заинтересованными в развитии ребенка, не только в домашних условиях, а э, те мамы, которые открыты к новым знаниям, которые mm -hmm. готовы сами развиваться, как мама. Ведь, ну, невозможно же все знать. Появляется ребенок, и ты спрашиваешь у своих родителей: мама, что с ним делать? Или свекрови, что же с ним делать? Как это все? Безусловно, есть патронаж, которые помогают, рассказывают. Но сейчас э, время интернета и все это есть в интернете. Я из тех людей, из практика. Mm -hmm. Мне гораздо все понятнее, когда я встречаюсь с кем то тет и мне конкретно рассказывают, вот, как хорошо, а как плохо. Mm -hmm. э, я так лучше усваиваю материал. Мне... Хотя я знаю людей, которые прочитали, им все понятно. Mm -hmm. вот мне лучше еще применить это на практике. Со мной это здорово работает. И на самом деле, э, куда? Ты что, ты там хихи? Пойдешь? Вот наша Юна. Гостья пришла за моей же студией. В чаты. Сейчас, сейчас я э, в Инстаграме есть такая возможность э, прямой эфир, когда ты можешь вести не только инстаблог, э, mm -hmm. выставляя пост, с фото или с видео, ты можешь включить прямой эфир и это может абсолютно э, Касаться любой будь Вот теми, якщо ти знаходишся вот в такой вот ситуации, ситуації, як э, ранок на Алтаві на такої програмі, mm -hmm. да вот, э, э, необычный для мене опит, тому що для мене це вперше і не судите строго, я ніколи не практикувалася. І дуже цікаво, до речі, особливо мамам. Я переконана, хто зараз я кажуть сидить в декреті, може подивитися у цій годині телевізор, і от побачити, що є інша сторона материнського життя, скажімо так, мамського, як ми от назвали. Ну, До речі, ви говорите, що через півроку після народження дитини ви зрозуміли, що ви хочете вийти в люди. Багато хто вважає декрет такою собі дійсно відпусткою, відпочинком. А чого ти втомилася? Та Ти в декреті сидиш цілий день вдома. А насправді можна втомитися багато від чого. Да, Відправда, вдома ми ходимо как? з гулькою на голові, з пальмочкою називаю. Uh -huh. Не, за... не обращаємо уваги, як ми одягнені, накрашені чи не накрашені, як ми що Пора все-таки займатися собой. Так. <хи> От бачите, сьогодні не просто вийшли. Люди відвідали нашу телевізійну студію, і наша е, юна, юна учасниця телевізійного процесу вивчає техніку. Я за то, чтобы мамы они не сидели дома до трех лет, не, ничем не интересовались. Ведь нужно не только развивать своего малыша, а нужно и самой как-то развиваться. Uh -huh. Это прекрасные три года, когда ты можешь посвятить их и себе, э, можешь заняться тем, чем ты давно мечтала. Как одна подруга мне сказала, говорит, во время декрета можно стать, можно приобрести абсолютно новую профессию, можно uh -huh. и по э, свету uh -huh. Да, uh -huh. можно, правда, uh -huh. какой-то, э, если ты. Всю жизнь любила рисовать, там рисовать на футболках. Если ты э, делала какие-то поделки, то сейчас очень много разных развивающих игрух, игрушек мамы в декрете делают из фетра. То есть все это приходит в декрете, все наши скрытые таланты, они открываются в момент, когда ты мама и когда ты в декрете. С какими первыми проблемами вы столкнулись? Вот, зрозуміли, що все треба щось змінювати, не треба сидіти? кулинарию по-новому для себя открыли, дружец? Нет, нет. насчет этого у нас нет дома никого, кто бы нам помогал по домашнему хозяйству. Я сама делаю все сама. Угу. Но слава богу муж мне не привередлив. Я могу приготовить больше на три дня и не нужно мне выготавливать каждый день. Ты угу. смачнейшая страва, дружец. Мой лучший друг дома это мультиварка. И <laughs> меня... куризно. И, и полезно, и не жирно, так. и главное, что быстро. Это для мамы, по-моему, самое важное. Угу. Ну, давайте еще раз э, нашим глядачам, э, особенно женской половине, вот расскажем. С маленькой дитиной куда идти, если она дуже маленькая? С шести месяцев угу. можно, можно ходить с ребенком в бассейн, угу. с инструктором. Э, здорово для общего закаливания, потому как мы ходим не только в бассейн, а параллельно посещаем детскую баньку. Угу. Детская банька, она натоплена специальной детской температурой, угу. там э, не больше 6 град, 60 градусов, угу. 40-60. Соответственно, получается эффект закаливания, когда мы малыша немножко подогреваем, угу. <сих> так сказать, поры все открываются, э, укрепляется сердце. И потом мы заходим в бассейн, который э, ниже температуры, и, соответственно, организм взбодряется, закаливается. Это здорово. Э, ты шапку принесла? Скажи вс ты була. И что ты шапку принесла? Может еще не закончились. Це це натяк. <свят> Вот. То есть можно пойти в бассейн. Шести месяцев можно ходить в, рай... в центре раннего развития. Mm -hmm. Шести месяцев э, можно ходить в частные детские комнаты, Вот комната легоконструирования, комната развивающая, где есть кукольный дом огромный, mm -hmm. полтора метровый, где есть железная дорога, где есть ралли-дорога хот Wheels. Это все понемногу можно малыша знакомить, показывать. Тем более, если ты с ребенком шести месяцев выходишь кажется, в люди, mm -hmm. он знакомится с другим миром другими бактериями. Его желудочек, кишечник Ой, заселяется... До администратора зараз хочу свернуться, будь ласка. Да. Так, да заселяется нам. всем другим, не только со среды мамы, папы, со среды и с территории и квартиры, которая mm -hmm. ему привычна. Соответственно, иммунитет также окрепляется, и ребенок будет меньше болеть. Mm -hmm. Поэтому а я за. Подруг вы новых знайшли? Конечно. Я... Створивший свой инстаблог, да, да, безусловно. У меня э, до этого нового года э, был закрытый инстаграм. Инстаграм он был как бы ты можешь его ввести два вида. Он может быть закрытый, угу. где твои все посты, твою инста жизнь угу. ты видит только ограниченное угу. количество друзей, которых ты добавил. У меня было всего 132 человека. Да. И в инстаграме я зарегистрирована с марта 2013 года. Угу. Когда я приняла решение открыть свою страницу, угу. то есть, что на меня могут подписаться все, что все, кто захочет, кому интересно, вот такая мама жизнь, <с escut> э, начали добавляться э, в основном кто мамы, девушки, которые планируют завести угу. семью, э, может быть, влюбленные пары, то есть э, аудитория, э, которая связана с детьми, у кого есть племянники, там братья двоюродные, кому интересно. И сейчас на данный момент у меня практически 11 тысяч подписчиков. Я нагадаю. Що у нас в гостях була мама-блогер, інста-блогер Анна Корнієнко та її чарівна донечка Ліза Корнієнко yeah. у, такому, у таких стильних луках: Family look це називається. Yeah. так? До наступних зустрічей. Я не сумніваюся, що будемо зустрічатися. Буду рада розказати. Всім успіхи. Закликаю наших. Е Глядачів мам майбутніх і дійсних бути відкритими до нової інформації, ні в якому разі не забувати про себе і приєднуватися до інста-блогу Анни Корнієнко, яка сьогодні Спасибо. була у нас в гостях.